У вас сейчас нет выборов, они были отменены. Выборы не президента. Они это не захват были... власти. Нет, они не были отменены. У нас военный стан, военное положение. Хотя четко написано, что во время военного положения выборы запрещено делать. Военное положение было придумано еще до прихода Зеленского. Зеленский полностью на своем месте в формате легитимности. При этом это не отрицает никто включая оппозицию. Это не отрицает э, Европа, не отрицает э, там, Штаты. Отрицает только один э, недоцарь. С точки зрения юридической, законодательной, он не отменял выборы. Он действует в рамках, в рамках того, что происходит. И это как бы правильно. Э, мало того, выборы невозможно сейчас провести физически. Потому что очень много людей находится где? вынужденной иммиграции. Да, сколько вернется, сколько не вернется, это другая тема. Но э, как голосовать тем, кто сидит в окопах? Как технически это сделать? Как э, соблюсти законность? Как допустить международную спельноту ну, инспекторов? Mm -hmm. Много захочет инспекторов поехать в Краматорск или в Славянск? Под кабами смотреть... Ни один же э, не приедет. Международники скажут, что не, мы не будем наблюдать. Вот во Львове мы будем наблюдать. Прикольно, красивый город. Мы тут понаблюдали. В Киеве будем чилиться, тоже нравится. А туда на восток, не, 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 мы не поедем. А миллион, который с автоматами, что с ними делать? С юридической точки зрения, у меня есть юридическое образование, он легитимный, на своем месте, не бежавший, выполняет свои обязанности согласно Конституции. А народ им управляет, потому что когда хотели там, защемить НАБУ САП, народ вышел, сказал, не, чувак, ты не туда. Все, там сразу переиграли.